Ну, довольно хорошая, хорошая вещь для того, что тут вроде и машинок нема, и ну, на генераторе, как бы, ты ж, ну, я там уже пойти, а бабушки, вот это женщины, же именно, как бы, тоже. Да, хорошая вещь, покупаться можно, и там все, короче, администрация молодец, что побеспокоилась об этом всем. Генератор, печка. Летом он душ. Я не думаю, что такие проблемы какие-то. Ну, проблемы в горячей воде, да, согласен. Все привыкли до хорошей жизни. Ну, дай Бог, я думаю, все такие Вернемся до все до хорошей жизни. Понедельник и четверг. Ну, сам же понимаешь, бензин. Да и ну и каждый день, зачем у нас, у нас 27 человек и каждый день это еще не будет. Семья с трех человек, пускай, да, они пришли, тут стирается, а тут купаются. Вот их час времени. Я думаю, это шикарно. Уж она вообще пока ничего не придумает. Генераторы привезли, купаемся, все у нас хорошо, а вы не было войны. Мы вас благодарим за все. Есть у нас колодец, генератор нам привезли, будет качать воду. Да. Это очень хорошо. Дома в карете так не покупается. Все есть. Гуманитарку возят постоянно. Мне волонтеры помогли, конечно. А -а -а. Мне э, три окна вставили, вот, крышу укрыли. Выехали. А как потеплее, приедут все.